терпком воздухе крикнет последний мой бумажный пароход. Goodbye, America. Впервые эту песню услышал весной 1990 года. Тогда я отбывал военную повинность в Казахстане. Ни о какой Америке не думал, но от слов «Goodbye, Америка», «Где я не буду никогда», наворачивались слезы. Именно слово «никогда» ассоциировалось с фактом, что я не волен выбирать место для жизни. Я хотел жить в Киеве, но меня насильно удерживали в богом забытом Жангиста-Бе. Америка была недоступна. Я не мог тогда знать, что через 4,5 года я улечу в Америку навсегда. И до сих пор эта песня вызывает во мне щемящее чувство. И опять слезы щиплют глаза. Но теперь я не пытаюсь их скрыть. Увы, мне не 27 лет. Жизнь, как письмо в закупоренной и брошенной в океан бутылке, плывет по воле волн к последнему причалу. А горько мне от того, что получился она совсем не такой, какой представлялось 33 года назад. Запретные плоды надкушены, Америка не земля обетованная, а я не Наутилус Помпилиус.